Ремонтный табурет на колесах Norberg N30S1 предназначен для удобной работы около автомобиля. Имеет мягкое сиденье с поролоновой набивкой. Мобильность сидения обеспечивается наличием 4 колес, расположенных по периметру основания, что, несомненно, обеспечит быстроту перемещения по рабочей зоне. В конструкции данной модели предусмотрены выдвижной ящик и открытый лоток в основании табурета для хранения и транспортировки необходимого инструмента. Прочная конструкция сидения обеспечивает устойчивость, а небольшие габариты не займут много места в гараже, мастерской или на СТО.